Слава Господу, что мы, несмотря на все, пришли в Дом Божий. Знаете, в этот день некоторые не встали с постели, кто-то умер от голода, кто-то по причине каких-то военных конфликтов, а у нас, слава Богу, есть возможность, и мы ей воспользуемся. Нам это учтется. Я прочитаю из послания Иакова, 3 главы, Восьмой стих. «А язык укротить никто из людей не может. Это неудержимое зло. Это оно исполнено смертоносного яда». Присаживайтесь. Как я уже сказал, что некоторых из нас, может быть, задержала болезнь дома. Кто-то посчитал, что... А можно сегодня не пойти, сегодня дождь, собрание. Вчера в контексте конференции в Днепропетровске такая история прозвучала, что один мальчик решил не, не ходить в собрание. И он это объяснял тем родителям, что, ну я в интернете смотрю проповеди э, великих проповедниках. У вас в церкви таких проповедников нет. И пение тоже я посмотрел. Классное, классическое, профессиональное хоровое пение. У вас нет в церкви такого пения. Папа послушал и сказал. Ну тогда обедать будешь по скайпу. И в общем... Несколько раз он так пообедал и решил все-таки посещать церковь. Поэтому слава нашему Господу, что мы имея возможность пользуемся, потому что иногда то ли лень, то ли какая-то обстановка не позволяет нам этого делать. Сегодня тема моего моей проповеди будет о языке. Мы ее чуть-чуть ниже озвучим. Но сейчас я хочу прочитать. Иаков достаточно ярко открывает нам суть языка и в то же время сложность того, что мы имеем уста, ну и привилегию этого же органа, как язык. Я зачитаю опять же с этой же главы, с, третьей, с третьего стиха. Вот мы влагаем у дела в рот коня, чтобы они повиновались нам и управляем всем телом их. Вот и корабли, как великие они, и как не сильными ветрами носятся, небольшим рулем направляются, куда хочет корм Так и язык, небольшой член, но много делает. Посмотри, небольшой огонь, как много вещества зажигает. И язык, огонь прекрасно неправды. И язык, в котором в таком положении находится между членами нашими, что оскверняет все тело и воспаляет круг жизни, будучи сам воспаляем от гиены. Ибо всякое естество зверей и птиц, пресмыкающихся и морских животных, укращено и укра... укращается и укращено естеством человеческим. А язык укротить никто из людей не может. Это неудержимое зло, оно исполнено смертоносного яда. Им благословляем Бога и Отца, и им же проклинаем человеков, сотворенных по подобию Божию. Из тех же уст исходит благословение и проклятие. Не должно, братья мои, с тему так быть. Течет ли из одного источника э, отверстия источника сладкая или горькая вода? Не может, братья мои, смоковница приносить маслины или виноградная лоза смог. Также и один источник не может изливать соленую и сладкую воду. Но я всегда, это мое наблюдение, я всегда, не библейское, это мое наблюдение, что я всегда говорю, что человек, он способен нарушать вот эти вот все законы. Если мы говорим, что ангел, который служит Господу, он не может делать зла по внутренней своей природе, по своему составу духовному, он не может творить зло, Ровно и демоны, которые служат э, тьме, они тоже не могут творить добро, потому что они внутри злые, они, они не способны извлекать добро. А человек, он способен совмещать вот эти все э, стороны э, добра и зла. Он может в одно время быть, э, или как мы читаем, да, благословлять Господа, и одними же теми же устами может проклинать человека, или говорить э, что-то злое. Вы знаете... Как-то задали вопрос с натокам, я все время очень не нравилась программа, может слышали, такой, что где когда было очень популярно. И задали им вопрос, такой вопрос так примерно звучал, какой орган человеческий воспаляет кружить? Ну и было, конечно, масса ответов, кто-то считал, что это желудок, кишечник, кто-то думал, что это мозг или тому подобное, но никто так и не смог ответить или дать правильный ответ. Потому что правильный ответ записан здесь. Мы читаем, что язык воспаляет круг жизни. И вот э, я зачитаю тему, на которой мы с вами порассуждаем. Она записана в Евангелии от Матфея в 12 главе, 37 стихом. Христос говорит, ибо от слов своих оправдается, и от слов своих осудится. Это он говорит э, фарисеям. А кто такие были фарисеи? Это были люди верующие, знающие Писание. Ну, где-то мы с ними похожи. Мы верующие, мы знаем Писание. Но в чем их не было опасно, что они э, пришли к лицемерству. Они во всем делали или поступали лицемерно. Но мы с вами не такие, естественно. И мы порассуждаем над тем, как мне, Будучи или имея, имея вот этот вот орган, который воспаляется гиеной или который способен воспалять круг жизни, и, и который мы можем славить Господа и в то же время говорить какие-то гадости, как не сохранить свой устав в чистоте? Вы знаете, не нашел я такого вот ну, формулы, знаете, что вот раз, а, так вот, все, теперь у меня устав будут чисты. К сожалению, мы можем их контролировать. А иногда мы можем их и не контролировать. И мы просто можем проанализировать, на каком этапе сейчас у меня уста. И э, я предлагаю чуть-чуть предлагаю э, попозже мы проведем некий тест. Каждый сам для себя. Не для того, чтобы мы тут э, выявили для других свои недостатки. А чтобы сами себя протестировали. Я думаю, многим знакомо такое слово или процесс тестирования. Да? И вот мы чуть-чуть позже мы посмотрим и проанализируем, на каком этапе у каждого из нас уста. Но для начала мы несколько подготовим почву для этого рассуждения. Вот книга притчи, она переполнена, я бы сказал, высказываниями, высказываниями о языке. И вот одно из таких высказываний, это в 13 главе 3 стихом. Кто хранит уста свои, тот бережет душу свою. А кто широко раскрывает свой рот, тому беда. Или вот следующее, в 17 главе, касательно уст, также Соломон отмечает. 28 стих. И глупец, когда молчит, может показаться мудрым, а затворяющие уста свои благоразумны. Вот где-то э, нас Библия где-то стимулирует в большинство случаев да, молчать. А, когда Есть моменты, когда полезно молчать. Вот, Как-то у нас был курс конфликтология. А, я не думал, что чтобы конфликт решить, э, нужно прямо целую науку. И вот люди, которые владеют или знают знаются в этой науке, они способны решать э, конфликты. Даже в миру есть люди, которые которые знают что, ну, как, о которых знают, что они могут решать какие-то конфликты, и к ним обращаются, и они э, значит. И вот э, в конфликтологии был был такой аспект, что есть случаи, когда нужно прямо необходимо молчать. Да, и мы в Писании находим, находим э, такие места, э, что э, да, а есть обратная сторона, когда нельзя было молчать, нужно было говорить. И вот у нас, как всегда, немножко переставленные, так сказать, полюса. Мы, когда нужно молчать, мы говорим, а когда нужно говорить, мы молчим. И вот э, один из таких моментов, э, вот э, случай с... Э, с Давидом и Версалием. Помните, пророк пришел да, и сказал ему такую некую притчу. И объяснил, что, в общем-то, речь идет о тебе. И царь понял и покаялся. Если бы промолчали об этом, Давид все равно после этого пожинал вот этот свой грех. Но если бы промолчали об этом, то он бы мог бы еще больше принести ему беды. И вот так же самое и вот у нас, например. Есть моменты, когда, например, в воспитании, то ли э, у нас, молодых братьев, то ли харистов, то ли детей, есть моменты, когда нужно говорить. Э, э, но есть ошибка, что мы можем говорить за глазами. И э, правильнее сказать «в глаза, особенно если по, э, в сфере для того, чтобы исправить человека или указать на какую-то допустим, ну, ошибку. Поэтому э, да, даже родители, э, есть некий такой бич, родители думают, ну, я с этим не сталкивался, я не родитель, но я слышал, что там маленький, э, в девятый класс парень уходит, он маленький еще, все придет, он все поймет. Нужно говорить э, им. Э, мало того, даже если есть возможность наказывать, это будет полезно для, для него, особенно для девятиклассников. И меня мало наказывал, и много печали принес для мамы своей. И вот смотрите, судя по словам, и потом о том, как человек выражается или говорит, да, по речи человеческой, можно, много, речь может о многом сказать. Например, мы находим случай, когда Петр находился у костра, я бы сказал, чуждого, да, в последние дни Христа, когда его взяли. И его Петра узнали по его лексикону, по его речи. У него был некий акцент такой галилейский. И обращали на него внимание, ты здесь ведь галилеянин, ты, наверное, с крестом ходил, и он отрекся, мы помним. Но э, о том я акцентирую внимание, что так, как человек говорит, можно определить, какого он ну, ума состава, можно так сказать. И вы знаете, сколько э, людей допустили в своей жизни ошибок из-за того, что они умеют разговаривать с людьми. Но вот они выросли, вот они считают, что вот так правильно разговаривать. И как один вчера тоже прозвучал один случай в сфере девангелизации, один человек хотел девангелизировать, он только вот он с таким вот, знаете, первой любовью. И он с открытым сердцем искал кому сказать о Боге, но он не умел разговаривать, в смысле не понимал ну, некие иерархии, что есть люди, которыми нужно разговаривать по-особому где-то по-простому, где-то более так по-цивильному. И он подошел, что-то осмелился подойти на остановке к человеку, который был ростом там, около двух метров, бритоголовый, такой весь здоровый, ну, видимо, активная жизнь у человека. И он подошел и сказал ему такие простые слова. Брат, не хочешь ли ты отдать Богу душу свою? Ну, тот его ударил, и, и этот брат считал, подумал, что он за Христа пострадал. А ведь речь, ну, суть была в том, что человек не, не знал, как общаться с такими людьми. И сколько людей, ну, по крайней мере, в миру у нас такого нет, пострадали из-за того, что оказались с некоторыми людьми, с которыми нельзя было разговаривать так или иначе. Но тем не менее. И вот был случай один с Игорем Михайловичем Ремчуком. Он рассказывал, когда он учился в авиационном техникуме, он заболел и пропустил некий, ну, дисциплину урока. Прочитали, а его не было. Ему все равно надо было его сдавать. И он нашел материал, выучил, пришел к ней, объяснил ситуацию. Я вот болел, ну, вот по требованию курса я должен сдать, вот я подготовился, что я могу вам. И вот он объяснял, объяснял, она смотр, смотрела на него и говорит, давай сюда зачетку. Он ему, ей дал зачетку, и она ему поставила э, высокую оценку. Он не понял, он говорит, ну, удивился, как свидетельствует. Он говорит, а почему вы считаете, что я знаю ваш материал на эту оценку? Она, она говорит, я достаточно хорошо в людях разбираюсь. И по твоей речи я понял, что ты прилежная ученик. И вот то же самое у нас, э, у христиан. Э, люди могут анализировать, э, потому что наша речь, она может свидетельствовать. В духовном состоянии или в плотском, назовем это по-библейски. И, и можно, особенно, когда, знаете, когда лимон прижать, то есть лимона вытечет лимонный сок. И так же самое, если христианина прижать к чему-то там, какая-то ситуация, ну, я зачастую наблюдаю э, у водителя, в этом отношении. И сразу у вас и уста открываются и показывается, в общем-то, некий негатив. Но, как мы сказали, мы чуть-чуть похоже протестируем каждый из себя для того, чтобы понять. Это. Потому что мы иногда можем не подозревать. Потому, например, вот я в своей жизни, признаюсь вам, вырос в многодетной семье, слава Богу. Это мне дало много о чем понимать и много в чем разбираться, но я не заметил, что я в этом обществе, где везде было все общее, где э, ну, все было общее, где мы ели с одной, так сказать, э, если грубо говоря, с одной миски. Я умудрился сохранить эгоцентризм. И до сих пор я пытаюсь бороться с этим. Вы представляете, человек, выросший э, в обществе. Обычно это оправдывается тем, что человек в одной семье растет, одно дитя в одной, в одной семье. Тогда можно еще как-то воспитать в нем эгоизм, но как мне удалось сохранить это среди всех, со всеми дружить и любить и тому, тем не менее. Поэтому, и когда пока мне на это не указали, я этого не замечал. Поэтому сегодня в свете Библии я бы хотел, чтобы мы каждый проанализировали себя и увидели, на каком уровне у меня пуста речь моя. Она соответствует Божьему человеку? Или мы можем с кафедры сказать, как правильно э, разговаривать да, или благовествовать? А сами, когда в той то ситуации покажу, оказываемся, мы очень неправильно себя ведем. И вот, э, как мы прочитали в Евангелии от Матфея, что от слов своих человек осудится и оправдается. И вот недавно я узнал, я часто, ну, много слышал о подсознании. Но не думал, что насколько оно необходимо для человека. И что это Божий замысел подсознание. Объясню, что имеется в виду. Вы знаете, я думал, как человек может дать отчет всем словам, которым он говорит. Вы представляете, что э, если мужчины в среднем, среднего возраста несколько тысяч слов выговаривают в день, э, сестры да, говорят несколько десятков тысяч слов в день, и поможете это на 360 с лишним дней в году, и поможете на ваш возраст. И вот только представьте, сколько мы слов сказали за свою жизнь, и сколько слов мы нужных сказали. И вот я думаю, как это я смогу дать отчет за все вот эти тысячи слов. И оказывается, есть некая такая версия или предположение, я бы сказал, уникальное. Почему? Потому что был зафиксирован некий случай, после того начала рассматриваться теория, это в 70 каком-то году, теория о подсознании, что оно и для чего начали изучать. Речь идет о том, что ишла операция, и подсоединили ну, на... Черепно-мозговую травму там лечили и подсоединили э, золотой.